Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах 18:15, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Целый день было около +3. На улице и солнце светило, и пасмурно было. Сейчас на моем градуснике +1. Конечно, холодновато, но все равно уже весна. Что по обстановке? Слава богу, целый день, друзья, все тихо и спокойно. Сирена включается. Иногда, редко, но слышно какие-то бахи отдаленные. В самом городе все спокойно. Все по-прежнему работает. Магазины, рынки. Работают аптеки, ездят автобусы, троллейбусы. Работает Укрпочта, Новая почта. Свет, газ, отопление, вода. Связь, интернет, это все у нас есть. День сегодня как-то пролетел очень быстро. Не успела оглянуться, только вроде бы встала, и уже вечер. Не знаю, почему так летят дни. Что я сегодня делала? Приготовила 2 блюда из картошки. Первый рецепт — это давленный картофель в духовке. А второй рецепт — обычные картофельные драники, без яиц. Блюда такие вкусные, что я вам передать не могу. Если вам интересно, можете посмотреть предыдущее видео. Как раз очень актуально в пост. А в этом видео добавляю, как я готовила гречку в микроволновке. Кому интересны рецепты из микроволновой печи, можете посмотреть дальше. Снова хочу напомнить всем, что идет регистрация заявок на гуманитарную помощь 7-го этапа. Информация с онлайн-формой есть в нашем телеграм-канале. Ссылка на канал под каждым видео. Если вы не можете найти эту информацию, эту ссылочку, пожалуйста, напишите мне в любую соцсеть, Facebook, Instagram, в Telegram, и я вам вышлю эту онлайн-форму. Также есть онлайн-форма получения гуманитарной помощи для маломобильных граждан. Сегодня одна наша подписчица попросила меня, добавилась в друзья в Фейсбуке, и я ей эту форму выслала. Так что не стесняйтесь, заходите, вся информация есть. Сегодня еще один рецепт для микроволновки. Готовлю гречку с грибами в микроволновой печи. 2-3 столовые ложки растительного масла влила в кастрюльку, которую можно поместить в микроволновую печь. Порезала лук. Отправляю все это в микроволновку на 3 минуты. Мощность моей микроволновки 750 Вт. Добавляю теперь сюда 100 грамм порезанных шампиньонов. Перемешиваю и снова отправляю в микроволновку на 3 минуты. Крышкой кастрюльку при этом не накрывать ни первый раз, ни сейчас. Теперь всыпаю сюда 200 грамм промытой гречки. Добавляю соль по вкусу, специи, можете какие угодно, какие вам нравятся. И кусочек грамм 15 сливочного масла. Вливаю 300 мл кипятка. Теперь отправляю кастрюльку с гречкой в микроволновку, накрыв крышкой на 5 минут. Через 5 минут гречку нужно перемешать. Снова накрыть крышкой и отправить в микроволновку еще на 5 минут. Гречку снова перемешиваю. Тут еще есть вот водичка. И снова отправляю в микроволновку. Попозже скажу, на какое время. Минутки на 3, наверное. Готовилась гречка еще 3 минуты ровно. Перемешиваю. Водички нет. Гречка получается рассыпчатая. Видите, какая? Сейчас попробую прямо отсюда. Горячая. Вкусная, вкусная. Так что кому нужно, готовьте. А еще у меня сегодня жарится мойва. Вот такая румяненькая, красивенькая. Хочу рассказать, как избежать такого прям
сильного запаха мойвы. Друзья, если кто не знает, мойву я мою, посыпаю специями для рыбы и поливаю лимонным соком. Оставляю минут на 10-15. И потом обмакиваю в муку и жарю, как обычно. Вот именно такого прям сильного запаха мойвы нету. Так что, если кто не знал, сделайте так. Вот такой вот ужин у Андрея сейчас отнесу. Салатик, гречка с грибами, мойвочка. Очень вкусно. Ну что, друзья, на сегодня все. Больше новостей я не вычитала. Все сейчас в городе тихо, спокойно. Всем мира, добра, всем спокойствия и всем всего самого-самого доброго. Всем до завтра. Пока-пока.